дома. Приехали. Жилой вокзал. Мы добрались домой сегодня. Все нормально. Я вот сейчас вышла полить свою малину. Малины завязи очень много в этом году получается. Вот, и как я вам уже обещала, что покажу своего дружка. Хелли, привет! Дружок! Дружочек! Мы приехали, моя рыбка! Ух ты, яму себе тут какую выкопал! Дружочек мой! Да ты моя собака! Дружок! Моя собака, привет! Привет, моя собака! Ты ждал нас? Скучал? Дружочек! А? Дружок! Ну вот это вот! Играется, играется. Ой, ты молодец. Ну все, 12 лет, а все как щенок ты, а. Ой, ой, рад, рад, рад. Дружок, дружок. Ну ты рад, да? Дружок. Сейчас, мам, подожди, сейчас собачку сниму. Дружок. Ну, ты хорошо, не похудел, выглядишь хорошо, ручки мне лижешь. Ух ты! Да ты моя рыбка! Ну все, молодец! Ой, шерстка! Все, все, дружок! Сейчас! Ну все! Дружок! Ты будешь есть? Ты будешь есть, дружок? Давай, я буду дружка кормить. Давай твою сковородочку. Давай твою сковородочку. Вот сюда, давай-ка. На-ка. Ешь быстрее кашу. Ой, какая она мясная каша. Ешь, дружок. Нравится. Ешь, моя собачка. Ешь. Теперь мы возьмемся за твой откорм, дружок. Да, дружок? Сидеть, дружок. Дружок, ну я понимаю, ты рад нам. Ну да, я тебе поглажу. Да, я поглажу свою собаку. Давай я поглажу свою собаку. Ой, да задохнулся, бед. Ну все, ну рад ты, ну рад, аж безгранично рад. Молодец, молодец, дружок. Дружок, молодец. Ну вот, ребят, я вам показала своего дружка. Он безумно рад нас видеть. Вот. Вот такой у нас дружок. А еще, дорогие друзья, я вам хочу сказать. Только вот полив огород, часто у меня такое бывает, обязательно после моего полива начинается дождь. Да, дружок? Дружок, разговорчивый ты мой, кобелек. Так, в общем, вот такие друзья. Так, вот, кстати, начала снимать. Он начинает играться, дружок. Берет какой-нибудь масол свой любимый и начинает вот круги нарезать. Что он это нам показывает, мы сами еще не поймем. Дружок, хороший масол, да? Любишь ты маслы у меня? Ох, а еще бегать с ними вот так. Мне это напоминает что-то, когда в цирке вот конь бегает по кругу. Так и он себя ведет. Так что вот полила я свой огород, а дождик еще доливает до конца. Ну так и живем, ребят. Ну, это дополнение к видео просто вам
Дружок, собачка ты моя. Ой, какой умный дружок. Какой умный. Ой, масол хороший. Хороший какой масол. Я прям даже не могу представить, насколько он хорош для тебя. Да, дружок? Вот. 12 лет собаке. Вот такой он у меня резвый песик. Еще может такие фокусы вытворять. Я вам покажу обязательно, что он может вытворять. Да, дружок? Ну ладно, все. Оставляю вас в покое.